Самая больная тема у всех, кто имеет сейчас мощные смартфоны, это нехватка питания. Потому что как ты ни крути, как ты не используй свой смартфон, а все равно не хватит батареи на день. Приходится где-то подзаряжать. А где подзаряжать, если нигде нет? С собой носить, сами понимаете, пауэрбанк не совсем удобно. Особенно даже если он вот такой вот компактный, тоненький, как Xiaomi. Но тем более вот такой, как пауэрбанк для дрона, который тут имеет тоже 2 ампера выход по 5 вольт. Вот, и на 25 тысяч миллиампер-часов. Попробуй потаскай, он килограмм весит, наверное, весом. Искал что-то маленькое, компактное. И вот вспомнил, что вот есть вот такие вот штучки, дрючки, в которые достаточно поставить одну батарейку, один аккумулятор 18625, типа размер, и можно наслаждаться пауэрбанком в полной мере. А таких аккумуляторов у меня осталось дофига. Я ж когда-то занимался вейпингом, вот, и вот эти аккумуляторы, они все осталось, и фактически я уже давно не парю, аккумуляторы есть. Тем более, что они со временем, если их отсюда туда-сюда выдергивать, оно срывается вот эта вот защитная такая оболочка, которая покрывает плюс, да, между плюсом и минусом. И бывает, что когда вставляешь вейп, то короткое замыкание получается, что не есть хорошо. Ну вот куда их девать? Тут ток стартовый, ну то есть это мощные аккумуляторы, стартовый ток тут порядка 20-30 ампер. И почему бы не использовать их вот для такой штуки? Вот. Во-первых, она легкая получается, если даже вставить сюда, но вес тут будет грамм, не знаю, грамм 50, наверное. Вот. И, естественно, маленький будет емкость. Емкость будет маленькая, но зато вам хватит на, ну, мне, по крайней мере, так точно подзарядить в какой-то критической ситуации, где, ну, вообще нет розеток. Вот вообще нету розеток никаких. Ни там в машине, ничего. Ну, вот надо срочно, аккумулятор сел полностью. Этого вполне хватит, чтобы чуть-чуть подзарядить. Просто берем, вставляем, заряжаем и все. Они, кстати, идут без, то есть крышечки идут отдельно, потому что если уже сюда поставил эту крышечку, то уже все. То есть ты ее уже не сможешь, ну, вернее, можно открыть, но довольно трудно. Вот. Есть такие на 1 аккумулятор и есть такие на 2. Вот я взял на 2 аккумулятора еще протестировать. Ну, я догадываюсь, что здесь будет порядка, наверное, ну, 2,5 тысячи миллиампер-часов. От одного, наверное, где-то 1000, может быть, 1500. Давайте протестируем, да посмотрим. По крайней мере, для меня, ну, я вообще не вижу другого выхода. Если вы знаете какие-то более дешевые решения, компактные, обязательно напишите мне в комментариях, будет интересно. Может быть, я что-то тогда подберу себе другое. Может быть, есть более компактные решения. По крайней мере, из всего того, что продают сейчас китайцы, и то, что у нас есть в магазинах, по-моему, это самое простое. Особенно, если вот этих аккумуляторов завались. А один аккумулятор стоит только 200 гривен, то как бы... И это мне обошлась одна штучка, где-то 35 гривен одинарная и 45 двойная. Так что вообще ерунда. Ну что, попробуем протестировать, как оно, сколько там в него вольется. Аккумуляторы сейчас чистые, в них ничего уже нет, они уже лежат без дела, наверное, целый год. Протестируем, да посмотрим, сколько мы туда зальем миллиампер-часов. Поехали. Так, ну что мы делаем? Мы берем мой вот такой вот
измеритель, ну, простенький, конечно, ну, плюс-минус нам, я думаю, вполне пойдет. Значит, сюда вставляем мы этот элемент. Вот примерно так, да. И подключаем у нас заряжать мы будем от вот этого пауэрбанка большого. Так, и нам надо, получается, это идет сюда, он заряжен полностью. Тут 2 ампера есть на выходе. Так, и сюда у нас идет вот такой вот отсюда. Так, сейчас мы его сбрасываем его. О, сбросили. Так, получается 0,0. Вставляем сюда и идет на зарядочку. Так, и идет на зарядочку. Так, здесь, я надеюсь, вам видно. Что она мигает? Стоп. Не сбросил. Во, теперь я сбросил. Так. Идет зарядка. Сейчас. О. Ну. Да, пошла зарядка, но ток что-то очень маленький. Так, что-то здесь не то. Что-то здесь не то. О, вот только сейчас пошел заряд. Вот сейчас только пошел заряд. Так, если вам видно, сейчас сделаем вот так вот. Понимаю, что видно. 0,76, 0,77 ампера, 0,4, сейчас закачалось 4 миллиампера часов. Ставим таймер. Поставим таймер. Так, поставим таймер. Все, пошли щелкать. Все, теперь ждем, когда он полностью зарядится. Так, прошло ровно 3 часа, я думаю, вы видите. 3 часа ровно прошло. Я, честно говоря, уже не дождался, когда оно по идее, должно погаснуть красненький, светиться только синим, что он заряжен. Или наоборот, я уже не помню. Неважно. Сейчас у нас сколько закачалось? Закачалось 2143 миллиампера. Это то, что залилось в эту баночку. При токе сейчас уже ток упал 0,34 ампера. 34 сотых ампера, напряжение 5 вольт. Значит, что могу сказать? Что это уже, то есть я вижу, что это уже падение идет потребляемого тока. То есть вначале где-то было, постоянно держалось в районе 0,9 ампера. Вот. В принципе, конечно, это мало. Хотелось бы 2 ампера, но, сами понимаете, это банка и это китайская поделка. Больше просто не потянут. То есть, максимум зальется сюда, если я дождусь еще, наверное, часик, то, может быть, 2300.
Не думаю, что будет больше. Это то, что залилось. Сколько еще отсюда выльется, если я подаю нагрузку? Ну, наверное, это уже будет в другом видео. Вот. Либо просто напишу в комментариях. Вот такие вот дела. В общем, резюмируя, скажу, что в принципе мне эта штука понравилась. Достаточно удобная, легкая, маленькая и компактная. Тем более у меня этих аккумуляторов скопилось, я рассказывал, после вейпа очень много. Аккумуляторы, причем это аккумуляторы не просто китайские, то есть это хорошие аккумуляторы фирмы Sony. Ток там до 30 ампер, вот, стартовый ток до 30 ампер, качество хорошее, поэтому я не удивлюсь, если он тут, естественно, еще, может быть, еще и больше закачает. Но, в принципе, даже и так понятно, что 2000 мАч это вполне хватит вам, ну, на пол аккумулятора зарядить, не просто поддержать там на 5-10 минут, а еще и поработать. Поработает телефон, ваш будет здоров. Да, заряжается долго, 1 ампер всего максимум. То это мы видим, что не 1 ампер при зарядке, а то есть 3 часа можно уже выключить. Вот, 3 часа, конечно, да, долго, но это такое дело. Главное, чтобы, то есть, он успевал хоть зарядить, пока работает телефон, иначе если он не успеет зарядить, потому что, ну, как бы обычно зарядки там на 2 ампера, а это на 1. Вот, естественно, 1 на выходе будет тоже. Ну, в принципе, вот и все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, дергайте за колокольчик. Всем пока!